Я не забуду никогда вовеки. Я видел, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать земля. Такое не забывается, говорят те, кто видел войну. И чтобы она никогда не повторилась, эту память нужно передавать новому поколению, родившемуся в мирное время. Седьмой этап эстафеты «Салют Победе», посвященный городу-герою Смоленску, продолжается в Одинцовском округе, вовлекая все больше детей и молодежи в подготовку, поиск материалов, изучение исторических фактов, работу с источниками. Отсюда из Власихи был нанесен главный удар по фашистским захватчикам, сломавшим хребет их молниеносной войне. Это выдержки из материалов статьи «Здесь ковалась победа». Здесь, на Власихе, был штаб Западного фронта, которым руководил великий маршал, маршал Победы Георгий Константинович Жуков. В этот раз праздничный концерт, посвященный эстафете и передаче ее символов, прошел во Власихе. Именно здесь принимались судьбоносные решения по защите Москвы. Большинство гостей в зале – военнослужащие и их дети. Для них патриотизм – не пустой звук. У вас есть уникальная возможность с очевидцами поговорить, посмотреть хронику. И я знаю, что вы никогда нигде не напишете, не нарисуете фашистский крест. Никогда не будете разговаривать этим языком фашизма. Никогда не будете унижать героев Великой Отечественной войны. Никогда не будете плохо себя вести около памятников героев Великой Отечественной войны. Я знаю, что сейчас каждый памятник охраняется государством, и обязательно к нему приходит наше подрастающее поколение. Валерий Машков служил в ракетных войсках с 1974 года. Параллельно всегда пел и выступал на сцене. Исполняя патриотические песни, посвящает их своему дяде, погибшему на войне в 20 лет, и всем защитникам Родины. Вот звучит сейчас музыка как раз в такт тем словам, которые рвутся из души. Мы вас помним, мы вас любим. Вы не земля, вы не трава, вы в нашей памяти, великой памяти русского народа. В честь вас мы и придерживаемся вот этих правил человеческих, чтобы вас помнить и любить. Спасибо вам за все. Полина Бахова, Николай Бирюков, телекомпания «Одинцова».